Мастер слова, оставивший яркий след в ингушской литературе, поэт, прозаик и художник Капитон Чахкиев родился 5 сентября 1924 года в Базоркино. Свои первые стихи начал писать в 12 лет, а уже в 13 многие из них начинают печататься в газетах «Сердало» и «Путь Ленина». С тех пор он стал активно трудиться над своим творчеством. Многие говорили о том, что в нем не заложен талант, но он как человек очень сильный, волевой, с сильным характером, упорно работал над своим творчеством. Трудовую деятельность Капитон Османович начал рано. Еще до депортации он был переводчиком и диктором в Республиканском радиокомитете, корреспондентом в газете «Сердало». Творчество Капитона Чахкиева пронизано искрометным юмором и любовью к родине. Его стихи и рассказы читает не одно поколение ингушских школьников. Скажу, что его рассказы выделяются от малой прозы большинства его современников правдивостью изображения реальности, умением передать колорит своей эпохи, народный дух, тонким чувством юмора, живым народным языком, разнообразием идейно-художественного содержания. Однако отличие чахкиевской прозы состоит не только в этом, но еще и в своеобразии художественного изображения и композиционного решения. Первый и единственный прижизненный сборник Чахкиева «Няна Нясари» под псевдонимом вышел только в 1959 году, тиражом всего в 700 экземпляров. Очень большая величина, но поэт Незадолго до своей смерти Капитон Чахкиев закончил крупный роман «Кремниевые горы», повествующий о предреволюционной жизни ингушского народа и созревании в нем революционных настроений. До сих пор сегодня воспринимается с большим трепетом и волнением. Его творчество представлено и прозой, и поэзией. Он написал первый в ингушской литературе роман «Кремниевые горы» Мокус Ламыш. Ему принадлежит поэма «Мулат». И он очень яркий поэт с таким образным мышлением. Ему принадлежат большое количество стихов. Умер Капитон Чахкиев в 1961 году. Ему было 35 с небольшим, но после себя он успел оставить большое наследие. Непризнанный при жизни, после смерти он обрел заслуженную славу. Тамара Хшагульгова, Белял Ахильгов, Магаз 24.